Напередодні цього а, хочемо поговорити з колишнім пресаташе посольства Грузії в Україні. Бачою Карчелаву, якого ви також знаєте як експерта з багатьох питань. Доброго ранку, дякую, що завітали. Доброго утро. А ви побачили вже на вулиці нових поліцейських? Да, я тільки що їду з Софійської площі. Там у них генеральна репетиція перед присягою, яка в одиннадцять раз стоїться. Їх дуже багато, Всі 2000 людей знаходяться там. вони чудово виглядять. Це... Новий якийсь етап в житті Києва. Тобто вони зараз не патрулюють вулиці, вони. Вони з 12 часов дня приступають до патрулювання. А, ось чому я не побачила їх, зрозуміло. Які ваші э, передчуття? Ви впевнені в, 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 в тому, що ця реформа, така перша відчутна в Україні, вона буде дійсно успішною? Так, да, я вірю в це, тому що це дуже важливо, щоб ця реформа була успішною, інакше. Реформа вообще правоохранительной системы полностью захлебнется. Но я прекрасно знаю Экус Гуладзе и знаю, что этот человек очень системный и сможет довести это до конца. И сами ребята у них, я с некоторыми из них общался, у них горят глаза, они, они готовы делать большие изменения в этой стране. Те, що вони готові, ми не сумніваємося, принаймні з тих інтерв'ю, які бачили е, останнім часом в процесі підготовки. А от чи готове українське суспільство? Е, і чи може так швидко помінятися ментальність? Тому що з одного боку ми хочемо, щоб це не були старі даїшники, яких ну скажімо, прямо більшість ненавидить. А з іншого боку, навряд чи от кияни вже готові е, не порушувати правил самим бути вічливими і е, е, дисциплинованными водиями и пешеходами. Нет, в Украине очень много говорят про какую-то ментальность, еще про что-то. Не бывает проклятых территорий, проклятых стран и проклятых городов. Да? Ментальность поменяется очень быстро, месяца за два-три, все привыкнут. Точно так же, как это было в Грузии. В Грузии было это гораздо тяжелее, потому что там более клановый образ жизни, больше родственников, ты всех знаешь. И эти люди, в основном, которые приходили в патрульную полицию грузинскую, их тоже, ну, ты их знал большинство, но когда люди подходят к своему делу вот с таким правильным подходом, с каким они должны подходить, что они являются сервисом для законопослушных граждан, и если ты нарушаешь, ну, в то же время наказание неизбежно, предусмотренное законом, то очень быстро привыкает общество к этому. Приблизительно 2-3 месяца срок привыкания. То есть, э, мы можем сейчас говорить о том, что в Грузии общество полностью приняло эту реформу, адже ми мы знаем, что в принципе, есть и до сих ну слушайте, недовольные всегда найдутся и здесь. Ну вот вы в Грузии, элементарно, вы прилетая в Тбилиси, допустим, садитесь в такси, первое, что вам говорит таксист – пристегните ремень, потому что он понимает, что его оштрафуют. Ну и когда ты спрашиваешь людей, что Лучше было бы, если было бы вот то старая ГАИ, грузинская знаменитая. Они говорят, нет, не лучше, они не хотят этого. Тоже, сподеваемся, что так само будут казаты и в низких местах, которые после Киева тоже вячуют на себе. Сейчас очень важно, что будет в Киеве, это самое важное, потому что на самом деле там, да, понятно, что это не главная реформа в системе МВД, но она фундаментальная, вот закладывающая базис. Чи не вбачаєте ви проблеми у тому, що тисячі колишніх даїшників, які не можуть стати навіть через свої фізичні якісь невідповідність так, формі тих нових патрульних, не можуть знайти собі місце у реформованій службі. І, от, власне, Чи не буде схожие проблеми вот из Грузинською, де е, теж незадоволенни родичи? Ну, в новой патрульной полиции есть 8% из старого ГАИ. Эти люди, которые захотели стать патрульными полицейскими, они сдали тесты, они прошли физическую подготовку, да, тесты на физическую подготовку сдали и так далее. Все зависит от людей, но если кто-то не хочет меняться, ну вы знаете, ну не может общество 45-миллионное из за там 30 или 40 или 50 тысяч... Каких-то человек, которые не хотят меняться в этой жизни, не может общество стоять на одном месте или быть постоянно откатываться назад. Ну, как бы, тут очень все просто и... Однако, чьи есть рисок саботажу, может быть, в высших регионах Украины, потому что знаем, что э, впечатлили уже такие кинеты вот всего такого свята. Вы знаете, риск саботажа есть. Ну вот я вчера там и ночью, и сегодня утром разговаривал с гаишниками, которые держат оцепление вокруг вот этого места, где будет присяга, вокруг Софийской площади. Ну, вот они уже смирились с тем, что все. Да, кто-то рассказывает, что уходит в бизнес, кто-то рассказывает, что переводится куда-то там в районное ГАИ подальше. То есть им дадут какой-то срок, но если они сами не поменяют подходы, не изменятся и не, не будут как бы хотеть поменяться, то ну, не может общество, еще раз говорю, терпеть людей, которые занимаются постоянно коррупцией. Якщо ця реформа буде вдалою, ми на це дуже сподіваємося, в це віримо, якою має бути наступна, адже не можна робити паузу і лишати це єдиним досягненням. Ну, в системі МВД буде МРЕО наступна наступне, потім буде спецназ, потім буде створення кримінальної поліції і так далі. Тобто, ну зула зайде по абсолютно вот такому кальки, по якій має бути для початку, вот всі ті служби, з ким більше всего сталкивається населення, вони должны бути переведені в порядок. Чи спілкуєтесь ви з нею особисто, чи не відчуває давно, вона давно якихось? Я не спілкувався з нею. лично, я більше спілкуюся з Давідом Сафарензе з зам генерального прокурора? Можливо, тоді ви знаєте про можете поділитися якоюсь інформацією про власне протидію на місцях у цим реформуванню? Ну, про Противодійство є везде, і в усіх сферах там і в економічному блокі, і в силовому блокі, і так далі. Но... Вы знаете, дело в том, что вот Зуладзе, она прекрасно показала, как можно не влазить в эти интриги, тихо опустив голову, делать свое дело. Вот. С Акварилизой, надеюсь, тоже начнет справляться там, потому что Давид смог, а, смогли принять новый закон на прокуратуре. Немножко там не получилось у Сандру Квиташвили, зато есть там Михаил Николаевич Саакашвили в Одессе, который показывает вообще, как должен вести себя политик и глава региона, да. Ну, я думаю, что все получится. Не все будет, конечно, на 100% наверное, удачным у всех, да, как бы креатур, но у большинства оно получится. Давайте тоді поговоримо ще трошки про Михайла Саакашвілі, оскільки він вже українець, будемо назвати его Михайлом. Чи там ми бачимо на поверхні, так це дійсно ну захват від того, що відбувається? Ми щодня бачимо, чуємо новини, який він категоричний, і чекаємо цього дива грузинського в окремому регіоні. Відповідно, інші очільники областей мають якось реагувати, тому що на його тлі вони просто ну не витримують критики. Ну хіба що за винятком пана Москаля, напевно, який теж генерує чимало новин чи Чи э, буде все так швидко и э, легко, хоча воно не было, звісно легко у Грузии, э, в Одесскій області, яка теж багата і дуже специфічна? Нет, легко в Одесской области не будет, нигде не будет легко. Легко не бывает делать реформы. Реформы всегда это очень сложный и болючий процес. Просто понимаете, Саакашвили не просто генерирует новости, он делает то, что должны были делать много лет назад политики. То есть, а население, оно, ну вот общество, оно очень радуется. Многим из общества хотелось сказать многим вороватым чиновникам в лицо, что они воры. Но никто же из политиков этого не делал, а простое общество не может дойти до этих людей. Это начал делать Саакашвили. И, это, и каждое прибавление вот его веса, вот вчера он там уволил 20 человек из службы внутреннего аудита которым очень просто обосновал, вы за год не смогли сделать ничего. Вот тотальная коррупция в области, а вы за год не смогли сделать так, чтобы хоть один человек сел за эту коррупцию. И в принципе он как руководитель абсолютно правильно подошел к этому вопросу. И поэтому вот я думаю, что да, пример Саакашвили будет очень тяжелым для других глав регионов, потому что им придется вот догонять его теперь постоянно. Ем, жодних сумнівів, що дійсно це справжні кроки, які просто висвітлюють змі і е, наура сприймає е, аудиторія. Однак цікава ваша думка, наскільки важливим є оцей інформаційний супровід і, і піар. А це саме важливе. Бо, Ви скажімо у пана Квіташвілі такого не було резонансу, як там у якесь Гуладзе чи Михайла Смотрите, Сандру попитався пойти по путі по-хорошому, да? Этот путь не сработал, мы видим прекрасно. Суладзе пошла по пути вот, продавливать свою линию. Да? Миша пошел немножко по другому пути. Да? Как бы этот путь более правильный, потому что у Миши целый регион, большой регион. Этот регион можно сравнить там, по масштабам с Грузией, со всей страной. И в это время очень важно, чтобы все действия, которые делает человек во время реформы, были публичными. Тем более это стиль ведения политики Миши. Да? Как бы он и в Грузии, начиная делать реформы, был очень открытым, он постоянно общался со СМИ и все делал. Понимаете, когда ты это делаешь открыто и прозрачно, не могут потом подковерно договориться за твоей спиной. Вот та же история там с державью службой, да? Если бы это было бы там в закрытом кабинете произошло бы, и никто эти кадры не видел бы, возможно, как-то ситуацию кто-то пытался бы урегулировать. Но когда ситуация выплеснулась на экраны страны, вынуждены были отставить человека и вынуждены были начать там что-то расследовать. Как пройдет расследование, вот, скорее всего, пройдет правильно, потому что Михаил Николаевич тот человек, который не даст неправильно пройти расследование. Нас лишається фактично хвилина. Давайте повернімося власне до е, от, нової патрульної служби. Це основна е, поліція, це основна подія. Напевно, сьогоднішнього вихідного дня об одинадцять ми чекаємо власне цю урочисту посвяту поліцейських з Софіївської площі. Будемо її транслювати. І, от все ж таки, на вашу думку, якщо е, від сьогодні в окремому регіоні єдина така наявна реформа стане наочна для всіх. Чи може взагалі це чи це природно? Чи може вона існувати отак ізольовано в корумпованому Нет, старому, она старому она, суспільству? Вона вона буде розростатися. Ми вже знаємо, що наступна у нас Одеса, потом Львов. Харпер. Я маю на увазі інші и сферы жизни, вот столичного, так? Иснует одна честная полиция, служба? Ну, такого, в... такого вообще нигде не бывает. Я думаю, что реформы и в других сферах, ну, они движутся, но они движутся пока просто медленно очень. Но э, все понимают, что если не делать очень быструю реформу, что у нас тяжелая ситуация на Востоке. Да? И война с коррупцией – это один из элементов, который необходим для большой победы. Як ми можемо як громадяни, як от пішоходи, водії підтримати цих нових поліцейських, не, на яких не, не. великі сподівання? Бо дуже не хотілося б, щоб за місяць-два, якщо реформи будуть гальмувати інші, вони також е, змінилися? Два головних критерії не нарушати, підтримувати. Підтримувати постоянно, щоб ребята не боялися там, створювати создавати їм страх там перед чиновниками, перед мажорами. Щоб Это... в Грузії все було дуже жорстко, населення підтримувало їм. там, мажоров или чиновников, которые пытались вступать в конфликт и укладывали на асфальт. И общество поддерживало этих ребят. То есть, даже просто говорить им про свою да. поддержку, как мы ради их видеть и что мы да. верим в них. Да, и, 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 это, и это даст обществу абсолютно новую качественную службу, которая будет, еще раз говорю, защищать и помогать. Будемо так і робити. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Бачу Корчелава, знаний в Україні. Грузинський експерт, колишній пресаташе Посольства Грузії в Україні, був нашим гостем. Ми говорили про нову патрульну поліцію, яка від сьогодні з'явилася на київських вулицях. Далі вона буде поширюватися іншими регіонами України.